Так, делаем проверку сна. Сна как называется более правильно? DISE, Drug Induced Sleep Endoscopy. Это проверка под наркозом. Проверка строения всех верхних дыхательных путей. Для того, чтобы понять, какую процедуру нужно сделать для снижения храпа. Оперирует профессор Вайман знаменитый. Золотая голова и золотые руки. Ну вот мы сзади носа. Это Рекординг назопарис, сделайте. Есть. а это небо. Мы видим впереди небо, которое спускается вниз. Мы идем дальше, мы сзади носа, сзади горла. Мы видим мягкое небо и язычок, который при расслаблении, во время сна спускается вниз и полностью закрывает весь проход. Мы видим, как он начинает двигаться, когда человек начинает дышать. Сейчас он в остановке дыхания. Постепенно сейчас он будет выходить из апнея, начнет дышать. Когда уровень кислорода в крови понижается, мозг срабатывает и посылает импульсы на мышечную систему организма, и человек начинает дышать. Ждем немножко. Вот это то же самое состояние, которое происходит с человеком во время обычного сна. То есть он ныряет. Происходит очень нехороший процесс. Вот он начинает дышать. О, Вот мы видим вибрацию неба и маленького язычка во время дыхания. Мы проходим дальше. Вот ему операция поможет. Вот. Вот у него вторая проблема, что язык западает сильно назад, прижимает очень сильный эпиглоттис. Это хрящ, который закрывает гортань. И вот весь его проход. А можно попросить мне потянуть челюсть вперед? О! Вот мы видим голосовые связки, хрящ, который закрывает гортань. Опусти. вот. Открой. Подними. Подними челюсть. Вот голосовые связки. Вот вторая причина, что этот человек делает, храпит очень сильно и делает остановку дыхания. Отпусти. Все. Значит, у этого человека есть три причины для храпа. Первая – это то, что у него челюсть уходит назад вместе с языком, язык прижимает. И вторая причина у него – это в небо. И этому человеку нужно сделать операцию пластику неба и попробовать поставить ему начинаем это Капа. капа, которая вытягивает нижнюю челюсть вперед. Если будет эффект, хорошо. Если нет, значит ему будет предложена уже более большая операция, которая называется maxillomandibular surgery, когда мы делаем операцию, вытягиваем нижнюю челюсть вперед. Это и эстетически выглядит лучше, когда у человека западает нижняя челюсть, ну и, естественно, предотвращает храп и остановки дыхания во время сна. Отлично, профессор. Спасибо большое за лекцию небольшую. Спасибо.